Эй, стой, подожди. Ты же тут новенькая, да? Да. Ну, может, я тебе пойду покажу нашу школу, наш лес. Ну, давай, я не против. Пошли. Смотри, вот здесь вот у нас общежитие. Вот здесь вот мы катаемся на турниках лиан. Вау, прикольно. Идем дальше. Вот здесь вот мы живем в деревья. Там у нас лианы, мы катаемся на переменах. А вон там мы практикуемся на изучение трав. Вау, как круто. Может, пойдем покатаемся на лианах? Я не против, пойдем. Или просто, ну, то есть вот так вот. Вау, какая прикольная лиана. На, попробуй. Да, вот так вот и держи за верх. Давай. Вау, это очень прикольно. Слышишь, птицы тревожно поют. Это звонок, чтобы изучить траву быстрее. Давай.